Під цим принишклим небом, над цим безлюдним полем і в цьому похмурому лісі, коли гучніше, а коли тихіше лунають голоси, які ми з вами будемо слухати. А це За голову, по 15-20 секунд. Опять колено чаш. 80... Попасть. Такое ощущение, что все коленками сюда настраивались. Да. Звери растаскали. За год звери растаскивают все вообще. Ну что нахрен прибитого? Да. Звери растаскивают, почему кальций да. носят этим? А кушают эти каких-то? Это зна, видишь. Ну, это же... Детеныши кушают кальций. животное страшные человеческие кости растаскивают. Кажется, основание пятки, да? Попалась, ног була штук 50. Я в нас досить підічали. Якщо по цій сосмузі не вистежують полохливих зайців, не полюють з фотоапаратом за яскравими сойками, не видивляються в опалому листі, пізніх опеньків чи ранніх фіалок, якщо тут шукають. и находят. Лише оце, то лис цей наразі переживає анатомічний період свого буття. Розкопки на місцях колишніх боїв недалеко від міста Олександрії ведуть пошуковці з комісії по увічненню пам'яті жертв війни та репресій при Кіровоградській обласній раді, а також бійці пошукового загону Зірка. Моторошна продуктивність їхньої роботи неминуче викликає цілий ряд болісних запитань. Наприклад, чому ці радянські солдати не були поховані? Одразу после вызвала некероварчаный от фашистов. Еще в 1942 году, как только, будем так говорить, начало коренного перелома в ходе Великой Отечественной войны, это после победы под Москвой, то было Сталиным подписан декрет, который обязывал все население в ближайшее время собирать, идентифицировать и проводить перезахоронение. Но, во-первых, это зима. Вот. Суровую, ну, будем так, ну, зима, это ясно, что зима. Не, не, не могилу не выкопать, потому что земля, если промерзает более чем на один метр. Это одна сторона медали. Второе, это то, что те, которые освобождали населенные пункты, там практически людей-то не было, жителей. Или уходили, ушли, эвакуировались. Некоторые были расстреляны. И в основном-то остались старики и дети. Ясно, что они могли. Ну, как-то на куче стаскивали, и то вблизи своего села. Оп, позвонок. А да там много. Так, здесь. О, вот, смотри, видишь, основание черепа. А почему черепов почти нет? Что, а потому что раскалываются. Вообще-то, Да. Ага, -то Раскалывали, топтали много раз, же, очень. Во второй таз. Окопное ранение, представляешь, куда ну, этот. Нуارش явно в голову, правильно? Так, держи ещё таз. Вчера я Они больше на 10 лет осторожный такой. Это не осторожный, я разнался. Они внешне, видишь, даже зелёным уже. Они уже покрываются мохом, то есть, ну, то есть, я думаю, залегание. Тодішній радянський уряд і після перемоги видавав постанови про розшук останків загиблих визволителів. Почему они не были похованы после закінчення войны? Страна была практически разрушена, и нужно было и сеять, и убирать. Не, ну техники никакой нет. Люди все были брошены для того, чтобы как-то поднять, наладить какие-то элементарные условия жизни. Поэтому, ну и тоже, опять же. Стаскивали, как-то складывали. И таких, как братские могилы, не создавали, потому что мы находим и вот в беседах. Вот мы знаем, что вот здесь похороны. И как мы это определяли? Ага. Если блондин, значит немец. Все, их в одну яму. Или в яму, или в воронку. А если брюнет, ага, значит это русский, их в другую яму. На барной каблук? да, да. кусочек ну сюда хотел побольше ростом быть. Набивался бы каблук. А коротышка, видать, был. Ну да, чтобы в чтобы можно было видно. Смотри. <свят> Ящики, а плюс еще каблуки набитые нормально. Ну Но это молодые люди. Судя, судя по останкам, ну некоторым даже нет и 25 лет. Те, которые отдали самое дорогое, что они видели в своей жизни, это что? Школа и фронт. У меня двоюродная сестра, она всю войну была санинструктором, то есть вытаскивала бойцов с поля боя. И мы с ней когда беседуем, я ну что тебе запомнилось? Она говорит, ну вот я могу тебе простой пример привести, когда я под, подползла к бойцу, но вижу, что он безнадежный. Ну, все равно оказываю ему помощь. А он, говорит, когда пришел в сознание, то говорит, сестра, поцелуй меня. Потому что, говорит, меня еще в жизни ни одна девушка не целовала. Вот какие люди шли и отдавали свою жизнь. Плотными рядами выстраиваются войны, погибшие за родину. Космос курили. Да, 85 90 какой там, третий год, космос. Можем с уверенностью сказать. Водочку здесь пили восьмой месяц 71 -го года. Ну, советский банк вот водочный, да. Ну, у меня горло тут было. А, горло. 71 год, восьмой месяц. 71 год, да. да. То есть здесь 30-40 лет все это вот так перегрузится, перегрузится, перегрузится. Эти кости кості многі десятиліття лежали снаружи. Да, і просто ні ніхто не хоронил, они обгоріли просто пожарами. Он, он по корням Покарням он обгоревшим, да. Це просто ужас. І через багато десятиліть після війни си діти мирного періоду не раз палили багаття та заливалися горілкою на людських кістках. І потім у п'яному азарті футболили їх разом. с обгризаними скелетами смаженных курей. Это были живые люди. Ценой своей жизни они освободили эту землю, и мы имеем с вами право на свободу. Свободу вероисповедания, мышления, поведения. Это очень важно. Мы это не ценим, пока это не начинаем терять. Десь у 70-х-80-х роках під час всесоюзної вахти пам'яті було у землі знайдено і їй же віддано вже з почистями багато загиблих воїнів. Чому ж цих бійців не поховали через 40 років після війни? Лась поїскова робота ну, будемо так говорити, не так, а може бути, не так активно, як зараз. Вот. Ну і многі. Да не имели опыта. Ну, пионеры, Ну что они могли? Ну, пришли, посмотрели, что было наверху, собрали. Мнение одно, я вам честно скажу, чтобы вы знали. Мне не одно. Забрали крупное. Мелочь по бы, Вот там вот памятник стоит. Вот это есть, короче, с них брат. А реальные там, останки, реальные останки это... остались на поле боя. Это Я видел было сверху в этой стране. Мы все видели это. Ну, крупное. если позвоночки, позвоночник остается, это ж крупное уже. Та все крупное, даже пальчик его, это крупное. Пошуковці при розритті колишніх окопів, землянок та бліндажів помічають, що тут уже до них хтось орудував лопатами. Причому не так і давно. У нас в всій цій роботі. при ведении поисковых работ и поражает и удивляет это, вы понимаете, работа черных этих поисковиков, которые приезжают, ищут, ну, ищут, одни ищут металл, другие ищут здравоопасные предметы с тем, чтобы добыть взрывчатое вещество. Тут такие свежие раскопы в прошлый раз, видите, опять все закрыло. Потом опять будут копать, в следующий год, писайте. Вы посмотрите по костям. И копали тысячи раз. И видите, уже они начинают не ломаться, они начинают стираться. Просто сыпятся. И копали, копали, копали. В бандитскими направлениями ищут там... Тротил там. Тротил, чтобы продать и заработать денег. Ищут останки немцев. С тем, чтобы найти их медальоны, найти награды, кресты и с целью дальнейшей их или продажи, или ну, все сводится к тому, чтобы на этом деле заработать какие-то деньги. И когда находят кости и видишь, это останки советского солдата, их просто бросают на бросают в... там же, где копали. За весь час пошуків бійці загону зірка знайшли останки двох окупантів, передали їх німецькій стороні і ті поховали своїх на кладовищі колишнього німецького поселення під Кіровградом. А останки двох сотень наших воїнів до цього моменту були віддані на потало дощам і вітрам та на втіху воронам і лисицям. Ці солдати були поругані, але їх останки. должны, им должны быть возданы воинские почести, безусловно. И, соответственно, ну, почести христианского захоронения. Абсолютна більшість цих людей тепер уже навіки спочине у землі невідомими. Та до того, як стати ключицями, гомілками чи фалангами, вони мали імена, кулі речей і волосся, мали мрії про майбутнє, мали людей, яких любили, і які, можливо, ще й досі десь їх чекають. Речей убій з собою, солдат брав небагато. А знайти пошуковцям вдалося ще менше всього кілька предметів. Подивіться, може, у вас чи у когось із ваших близьких у старому сімейному альбомі теж уціліли такі самі фотографії. Камера не змогла прочитати майже стерті часом та стихіями імена на одному з медальйонів, але ми їх роздивилися. Згадайте, можливо. Це саме у вашій родині до війни були Любчик і Юрчик. Десь під іншим захмареним небом, над якимось іншим пустельним полем, у якомусь іншому принишклому лісі досі лунають журливі благання. які більшості из нас не дано почути. Мы когда заходим в лес, то такое вот ощущение, что как будто кто-то разговаривает. Есть, есть здесь люди, которые присутствуют, что-то обсуждают, что-то говорят. Мы их слушаем, мы их просто чувствуем. С каждым шагом мы приближаем победу, с каждой поднятой косточкой. Победа наступит только тогда, когда последняя кость будет найдена. Если люди чувствуют, что здесь необходимо находиться и обнаружить и выкапывать из грязи эти останки солдат, перезахранивать их согласно церковной традиции, то я считаю, не все потеряно в этой стране. Кто-то еще остался.